Привет, друзья! Представьте, темные переулки, тайные сговоры и люди, чьи имена страшно произносить вслух. Сегодня мы отправимся в мир, где правила диктовали не законы, а те, кто их нарушал, и расскажем истории самых опасных и влиятельных преступников. В 90-е годы Россия погрузилась в хаос. На смену советскому порядку пришли бандитские войны, рэкет и криминальные кланы. Воры в законе, ОПГ и киллеры, которых боялись даже представители власти. Добро пожаловать на наш канал. В этом выпуске топ-10 криминальных авторитетов России и СНГ. От легендарных воров в законе до создателей жестоких ОПГ, чьи истории заставят вас задуматься, имеет ли человеческая жадность и жестокость предел. Сегодня вас ждет путешествие в тень советского и постсоветского криминала. Мы расскажем, как бандиты захватывали города, где и как заканчивались их жизни и почему имена этих людей до сих пор звучат в криминальных кругах. Обязательно досмотрите до конца. Там вас ждет история отца российского рэкета. Поехали! Первый в нашем списке – это человек-легенда. Аслан Усаян, известный как Дед Хасан. Представитель старой школы воров родился в Грузии, но свою империю построил в России. Аслан начал воровать еще подростком, а в 18 угодил за решетку, где обзавелся нужными знакомствами и в раннем возрасте получил титул вора в законе, а вскоре создал собственную группировку, выбивавшую дань у бизнесменов. Дед Хасан успешно развивал свою криминальную империю, пока в 84-м не попал за решетку на 15 лет. Но даже вне воли Усаян не сдавал позиций и поддерживал порядок еще в 8 лагерях. За пределами тюрьмы его клан рос, пополняясь молодыми бандами. В 91-м Усаян вышел досрочно и уверенно обосновался в Москве, хотя его империя простиралась от Северного Кавказа до Урала. Он ставил своих людей и контролировал наркотрафик, строительство, рэкет. В лихие 90-е, когда милиция громила банды, Усаян ушел в тень. Однако война за криминальный трон не стихала. В 2000-х его союзники гибли один за другим. Однажды пуля настигла самого Хасана. Снайпер ранил его, но не смертельно. После этого Усаян превратился в призрака, но 16 января 2013 года осторожность не спасла его. У одного из ресторанов Москвы Хасана застрелили. Его клан распался, а место старых правил занял хаос нового времени. Усаян остался символом эры, где тень криминала накрыла целую страну. Следующий в нашем топе не менее известный криминальный авторитет Вячеслав Иваньков по прозвищу Япончик, чья жизнь напоминала остросюжетный роман. Начав карьеру в 70-х годах в банде вора в законе Геннадия Монгола-Корькова, он быстро проявил себя жестким и расчетливым. В 1974 году в стенах Бутырской тюрьмы он получил статус вора в законе, закрепив свой авторитет. К началу 90-х Япончик уехал в США. В Нью-Йорке он наладил рэкет, контрабанду и отмывание денег, став главой русской мафии. Местные бандиты, наслышанные о его жестокости, признавали лидерство Иванькова. Однако в 1995 году его арестовали за вымогательство. Даже в тюрьме Япончик сохранил власть, отстояв уважение в конфликте с афроамериканскими заключенными, попытавшимися его унизить. После экстрадиции в Россию в 2004 году он решил отойти от криминальных дел и посвятить себя семье и рыбалке. Но через 5 лет снайперская пуля оборвала его жизнь. На похоронах собрались тысячи людей, от бандитов до звезд шоу-бизнеса. Прощание, оцененное в $1 миллион, стало символом конца эпохи. Гроб с подсветкой и кондиционером подчеркивал статус погибшего вора в законе. Япончик остался в истории как противоречивая фигура. Жестокий преступник, но харизматичный лидер, чьи амбиции простирались через океаны. Следующий герой – человек, который, по данным ФБР, контролирует огромную международную преступную сеть, гений криминального мира Семен Могилевич, он же Дон Семен и Мозговитый Дон. Его криминальная карьера началась в 70-х с мошенничества и валютных махинаций. В 90-е Могилевич перебрался в Москву, где быстро влился в криминальную жизнь столицы. Тогда Семен стал сотрудничать с влиятельными в преступной сфере людьми. Вором в законе Вячеславом Япончиком, Иваньковым и лидером Ореховской ОПГ Сергеем Сильвестром Тимофеевым. Вместе с новыми знакомыми он стал посредником между российскими преступными группировками и зарубежными партнерами. Перебравшись за границу, Могилевич отметился в Польше, Германии и Венгрии, где начал свой бизнес с торговли сладкой газировкой. В Европе Могилевич стремительно расширял свое влияние, чему способствовали его связи и авторитет в России. Дон Семен занимался контрабандой оружия, скупая заводы. Когда бизнес-империя Могилевича начала обретать международный размах, Мозговитый Дон отправился покорять США. Одним из самых громких проектов с его участием стала афера с фирмой YBM Magnex. Компания, маскировавшаяся под производителя магнитов, использовалась для отмывания денег. Через нее прошло около $10 миллиардов. После разоблачения аферы гангстер вернулся в Россию, где после долгих поисков правоохранители все же смогли его задержать. В СИЗО по делу о мошенничестве Могилевич провел 1,5 года.
После закрытия дела в 2011-м Дон Симеон растворился. По некоторым данным, он живет в России под защитой влиятельных кругов. По другим, босс мафии перебрался в Израиль. Американский журнал Foreign Policy включил Могилевича в рейтинг 500 самых влиятельных людей мира. На сегодняшний день состояние криминального авторитета составляет порядка 10-12 миллиардов долларов. И мы не знаем, возможно, криминальная империя Дона Симеона лишь растет. Это история про самого влиятельного грузинского вора Тарела Ониани, прозванным Таро. Тарел с юности выбрал путь криминала. В бурные 70-е, попав в советские тюрьмы, он прошел жестокий обряд посвящения в воры в законе, элиту преступного мира, живущую по своим законам. А в 80-е создал собственную могущественную криминальную группировку Кутаисскую ОПГ, включавшую в себе не менее 500 участников. Криминальная карьера Таро наполнена конфликтами. Один из них с япончиком, который лишил воровской короны Махо, ближайшего ставленника Ани-Ани. Опасаясь мести со стороны приближенных япончика, вор в законе скрылся в Европе. Сначала во Франции, а затем в Испании. Там он нашел поддержку со стороны другого криминального авторитета – Шакро Молодого. Их альянс стал ключевым элементом в расстановке сил преступного мира. Следующий кровавый конфликт вспыхнул между Таро и дедом Хасаном из-за контроля над Сочи, где в связи с Олимпиадой 2014 года появились огромные денежные потоки. Хасан публично оспорил воровской статус Ониани, развязав войну. Она завершилась лишь после смерти Хасана. В 2010-х Таро попал в российскую тюрьму за похищение человека, но даже за решеткой продолжал управлять делами. Освободившись после десятилетнего заключения из «Черного дельфина», Таро был экстрадирован в Испанию, где отсидел 2 года за отмывание денег. Ныне Тариэл остается в Испании. Его судьба сейчас точно неизвестна, но, скорее всего, он продолжает держать криминальный мир в страхе. Следующий герой – лицо криминала 2000-х, Захар Калашов, он же Шакро Молодой. Захарий по происхождению изид из высшей духовной касты. Его судьба, казалось, была предрешена, но вместо храма он выбрал тюремные камеры. В 1971 году его короновали воры в законе, открыв путь в преступный мир. К 80-м Калашов, отсидев несколько сроков, перебрался в Москву. Здесь он сошелся с легендами криминала, дедом Хасаном и япончиком, став одним из самых влиятельных авторитетов. После череды покушений в 2003 году он бежал в Испанию, где создал империю по отмыванию денег. Но уже через 3 года испанские власти настигли его, вынеся приговор 9 лет тюрьмы и штраф в 20 миллионов евро. Его арест всколыхнул криминальный мир. Началась война кланов, унесшая жизни бывших соратников. Грузия требовала экстрадиции, но Калашов, имея российское гражданство, вернулся в Москву уже свободным. В 2015-м он оказался в центре громкого дела о вымогательстве и перестрелке на Рочдельской улице в Москве. Последовали аресты его людей, и уже через 3 года Калашова осудили на 9 лет, но даже за решеткой он оставался теневым королем. В 2024-м, почти ослепший, он вышел на свободу досрочно. Говорят, ключом к освобождению стал его набор заключенных в зону боевых действий. История Шакро – кровавый узор из власти, предательства и умения выживать в мире, где закон пишется ножом и золотом. Сергей Буторин по кличке Ося – следующий герой нашей криминальной хроники. 9 ноября 1964 года в Осташкове родился Сергей Буторин, будущий кошмар российского криминала. В 90-м году он вместе с младшим братом Александром Зомбой ограбил квартиру коллекционера Виктора Магица, украв шедевры на 9 миллионов евро. Это было стартом его преступного пути. Вскоре Буторин превратился в хозяина Одинцова. Его бригада вырезала конкурирующие ОПГ. В 1993 году, войдя в Ореховскую группировку, он ждал своего часа. После убийства лидера Сильвестра он устроил кровавую чистку, став новым боссом. Его правило – предателей в расход, даже своих. В 96-м, когда уголовный розыск настиг его, Буторин инсценировал смерть, поставив плиту на кладбище, и сбежал в Испанию с новым лицом. По слухам, он сделал ряд пластических операций. Но его призрак продолжал править бандой. В 2001-м его взяли в Барселоне при выходе из борделя вместе с оружием и телохранителем. Испанский суд дал ему 8,5 лет. После отсидки его экстрадировали в Россию, где Ося получил пожизненное за 30 убийств, включая ликвидацию киллера Салоника. Его сын Григорий погиб при загадочных обстоятельствах в 2017-м. Брат Зомб, отсидев 9 лет, теперь тихо живет в тени, а сам Ося, почти легенда, остается за решеткой. Король, разменявший картины Рембрандта на вечную камеру, надолго останется в памяти у всех причастных к ОПГ людей. Это история про криминального олигарха и короля двойной жизни, который дружил с политиками и артистами. Отарик Вантришвили. Он родился в 48-м в грузинском Зистафоне. Но судьба свела его с Москвой, где Отарик Вантришвили стал легендой, балансирующей между адом и раем.
К 18 годам он был мастером спорта по греко-римской борьбе. Перед ним открывались блестящие перспективы, но вскоре он был арестован и попал за решетку. Из 9 лет, назначенных судом Квантришвили, отбыл в колонии 4,5, а потом был переведен в психиатрическую клинику, где после непродолжительного курса лечения вышел на свободу. После освобождения Отари устроился работать тренером по борьбе в московское «Динамо». Но помимо этой деятельности у Квантришвили была и менее приглядная работа. Вместе со старшим братом он стал картежником, а его спортсмены занимались вымогательством и крышеванием криминальных элементов. Дружба с Япончиком открыла ему двери на криминальный Олимп. Но Отари мыслил шире и вместе с братом создал ассоциацию, благодаря которой брал 10% с бизнесменов за крышу, то есть охрану от разгулявшихся тогда ОПГ. Он активно развивался не только в криминальной, но и легальной деятельности, открывал фонды для помощи спортсменам и милиции, создал политическую партию спортсменов России. Отари мечтал навести порядок, но 5 апреля 1994-го снайпер настиг его у Краснопресненских бань. На похоронах, транслируемых в прямом эфире, плакали чемпионы, артисты и воры в законе. Кем он был? Меценатом, приватизировавшим благотворительность, или мафиозным гением, купившим лояльность страны? Его жизнь – зеркало эпохи, где спортзал стал кузницей рэкета, а благотворительные фонды – предлогом для преступной деятельности. Следующий герой – тень и загадка Кавказа. Мавлади Руслан Атлангериев. Он родился в 1954-м в казахстанской ссылке. Сын депортированных чеченцев, чья судьба будто предрекла путь изгоя. Но Мавлади Атлангериев, прозванный Русланом, превратил изгнание в оружие. Бросив престижный Московский институт, в конце 80-х он возглавил теневую империю, контролировавшую почти весь авторынок, сеть магазинов, большинство гостиниц, казино и рестораны. Его группировка «Лозанская ОПГ» стала щитом и мечом для своих, а сам он арбитром в кровавых спорах мафии. В 90-х его судили за вымогательство, во время срока он был коронован в «Воры в законе». Освободившись, он уехал в Чечню, где, по некоторым данным, сотрудничал с ФСБ и принимал участие в переговорах между боевиками и федеральными войсками. Периодически Атлангериев возвращался в Москву, где постепенно начал легализовать свой бизнес. Он имел большое влияние в республике, но все рухнуло после убийства президента Чечни Ахмада Кадырова. Власть сына погибшего лидера не терпела конкуренции, а в 2008-м Атлангериев исчез. Его след оборвался в подвалах Грозного. Тело так и не нашли, оставив место для легенд. Одни говорят, что он сгинул в пытках, другие, что инсценировал смерть. Что стало с Русланом? Возможно, мы так и не узнаем. Теперь поговорим про главу Ореховской ОПГ, короля криминального мира 90-х, Сергея Тимофеева по прозвищу Сильвестр. Сергей Тимофеев там деревенский парень, который после армии приехал в столицу и устроился слесарем. А в середине 80-х годов связался со шпаной из Орехова и начал заниматься наперстничеством. В спортзале на Шипиловской улице рождалась легенда. Сильвестр – тренер по карате и неофициальный хозяин южных окраин. Его ореховские, начинавшие с наперстков и угонов к 90-м, превратились в империю, терроризировавшую Москву. Он не стал вором в законе. Предпочитал власть без титулов. Его союз с Япончиком перекраивал карту столичного криминала. Вместе они громили кавказские ОПГ, делили банки и нефть. Сильвестр первым начал использовать киллеров-профессионалов, что сделало его неуловимым. Однако в 1994 году его машина взорвалась в центре Москвы. Кто убил короля? По одной из версий, заказчиком был Отари Квантришвили, не поделивший с ним доходы от казино. Смерть Сильвестра оставила вакуум, в котором его бригады рвали друг друга на части. Его вдова Любовь через 20 лет показывала фото. На них не бандит, а улыбчивый мужчина с детьми. Но в памяти Москвы он остался призраком 90-х, парень из деревни, ставший тенью, которая до сих пор шепчет с Хованского кладбища. Его смерть стала символом беспощадности 90-х. Как писали СМИ, Сильвестр ушел, оставив после себя только пепел и кровь. Его история — напоминание о том, что в мире криминала нет вечных победителей. И заключает наш топ отец-основатель советского и российского рэкета. Геннадий Корьков по прозвищу Монгол. Вор умело использовал психологические пытки, чередуя их с применением физического насилия, и был грозой криминального мира. Он родился 5 декабря 1930 года в провинциальных Кулебаках, но его судьба была выкована в подворотнях Москвы. Геннадий Корьков, прозванный Монголом за азиатские черты, стал чумой советского криминала. После первого срока за кражу в 60-х он понял – мелкие кражи для слабаков. Уже в 70-х его банда головорезов терроризировала столицу, выворачивая наизнанку жизни форцовщиков и цеховиков. Будущий легендарный Япончик, палач и битумщик превращали лес в камеру пыток. Жертв вешали на деревьях, пилили в гробах, ломали психику. Рэкет тогда еще не имел названия, но Монгол уже писал для него правила. Он нарушил воровство
воровской закон, требуя дань с подпольных миллионеров, и воры на сходке в Кисловодске сперва грозили расправой, а потом приняли его методы как норму. Так родился союз капитала и криминала. Годы лагерей не сломили его. В 81-м он вышел из тюрьмы и в 90-х стал смотрящим за Москвой, однако за решеткой его здоровье значительно ослабло. Жизнь монгола закончилась в 94-м. Он умер от цирроза печени. Его наследие не просто бандитские схемы, а система, где страх стал валютой. Даже япончик, его ученик, был лишь тенью монгола, первого, кто превратил криминал в индустрию. Ну что, друзья, вот они, люди, которые когда-то решали судьбы миллионов. Их история у вас-то не повод для восхищения, а предупреждение. Преступность никогда не заканчивается хорошо. Если вам интересны такие расследования, ставьте лайк, подписывайтесь и пишите в комментариях, о ком из них вы слышали. До новых встреч в мире, где тени все еще шепчут забытые имена. Пока!